Привет. Привет. Как дела? Хорошо. Да? Так ты из Испании? Да, Барселона. О, господи! Ты всю дорогу так шла? Да. Пойдем. Детей хочешь? Да, хочу. Но не хочу семью. Нет, я хотел. Ты был женат? Недолго. Что насчет тебя? А что насчет меня? Ты когда-нибудь любила? Я хочу тебя. Я люблю новые ощущения. Новизну. Раз, два, три. Будь честен, не потеряешь меня. А других ты хочешь? Иногда. А ты? Иногда да. Можешь спать с другими, если приспичит. Чего ты хочешь? Заказать тебе девчонку и посмотреть. А чего хочешь ты? Пошпионить за тобой. Нравится подглядывать? Да. Принцип открытых отношений в том, что вы не держите в тайне связи на стороне. Твой парень знает, что ты тут? Мы можем поговорить? Я хочу этого, но я не желаю рассказывать о своем прошлом. Чтобы любовь жила, за нее нужно бороться. Это не просто развлечение. Ты ее любишь? А ты его? Расскажи мне, Габи. Расскажи, мы же договорились. Нет, не хочу слышать! Я люблю, но может этого мало?